В этом году отмечается 84-я годовщина образования Краснодарского края. Прекрасное стихотворение посвятила своей малой родине Кубани поэтесса Светлана Медведева. «Люблю тебя, мой край родной, твои леса и горы, с судьбой мы связаны одной, и в радости, и в горе. Казачья песня тут живет, есть русской славы корни, а поле хлебное твое державу нашу кормит. Смотри, какие имена хранят твои страницы, всем нам история дана в событиях и лицах. И Лепедевский, и Насаль, Суворов, Пушкин, Горький дух закаляли наш, как сталь. Что взгляд на мир был зорким, мой краснодарский добрый край, ты ста народов братства, твой урожайный каравай, всеобщее богатство. Земле кубанской нет цены, в отчизне каждый знает. Мы пашни вольностью сильны, и на торги сдать не должны поля родного края. Живи, цвети, земля моя, с молитвой христианской. Богаче где-то есть края, мне люб мой край кубанский».